Так, ну мы, получается, приморили мы 3 этих олигархов-некромантов, и поэтому у нас задание у нас выполнилось, нам теперь нужно его сдать. Поэтому фактически даже вот в это подземелье следующее можно не заходить, задание мы сделали. Но, как говорится, кто остановит батю, когда он уже разогнался, как взбесившийся локомотив, тем более тут столько черепов накидали. Поэтому грех не заглянуть в эту норку и пошерудить в ней своим палашом. Так сказать, провернуть там палашек. Как бы, конечно, нам там палашиком не провернули кое-где. Как бы нам палашек, говорится, не ставили и не провернули. Ну ладно, ничего. Кто не рискует, тот, как говорится, не пьет шампанское. Магичит. Чё, давайте. Чё тут? Тут охрана? Типа секьюрити тут местное. Костяное секьюрити. Ну, такое себе секьюрити. Все посмотрели на силовую волну, говорится. Да. Все смотрим на силовую волну и говорим сыр. Сейчас батя вас всех сфотает на свой фотик. На кодек. Так, всякое бляхи-мухи накидали, как обычно. Барахла накидают. Угу, барахлишка. А, так тут маленькая локация. Тут можно было ее и в прошлый раз, в принципе, закрыть. Потому что сразу тут все, решетка, которая сейчас, конечно, за нами закроется. Сразу опасность почувствовалась опасность. Ага. Поэтому на всякий случай портальчик это, как говорится, батя не ищет оправданий. Он их заранее подготовил. Мало ли, что там случится. Поэтому двигаемся вперед. Ать. Ать. И закрылось все. Понятно, закрыли. Ладно, ну, блин, да, что-то сыкотно, ребята. Вот, Килриан, раздробленная душа. Сыкотно немножко. Ну, ладно, пойдем мочиться. Посмотрим, что это, раздробленная душа, как он. Давай, кто пересмотрит силовую волну? В упор давай. А, что-то какой-то тут насрал каким-то тут фиолетовым дерьмищем. Давай, подходи, дружочек. Опять насрал фиолетовым. Нифига оно мочит. А, у нас же защиты-то нет от этой всей этой фиолетовой дерьмищи. Как оно там? Хаос. А, все. Вот так. Как гамбургер. Растягивая удовольствие. Ну, в смысле, растягивая харю, сожрали его. Все, теперь ясно, у кого черный пояс-то по силовой волне. Так-то, против бати стоять. И против его силовой волны в упор посмотреть. Так, редкий тяжелый наручи. Нет. В смысле, а что у нас полная... А что, я не продал, что ли, за кадр? Бля, ребята, я забыл за кадром все это спустить по-быстрому. Ну, ладно. Поэтому давайте сейчас опять, сейчас вы увидите смертельный номер, самый стремительный продавец. Продавец с доски почета. Продавец полугодия, все быстро продает. Менеджер по продажам. Все, можно уже в ДНС идти работать. Вообще сразу там касса будет сделана. Месячная касса за 2 секунды там будет сразу. Такая месячная, сразу до полгода. Так, это что, это изучено? В смысле, ведьмобой у нас не изучен? Давай изучим. О, ведьмобой. Так, все, быстро. Пока не засосала рутина товарно-денежных отношений. Быстро смотрим, что нам тут выпало. Поиск готовности. Так, нет, сверху брать, чтобы не бить. Так, тяжелые наручи. Так, что за тяжелый наручи? Сори, не посмотрел. Нет, хуйня. Одна ручечка, кирасочка. Все дрянь. Одна ручка. Штаны. Тарч. Все дрянь. В общем. Так, ну, я надеюсь, это вообще же самый мощный должен быть олигарх, если он тут на каком был уровне. У него, наверное, тут самый должен быть мощный сундучок. Кого-то он тут даже приморил и бросил разлагаться.
Прибираться, я так понял, они не любят в своих пещерах. Где прикончили кого-нибудь, там и лежит, разлагается. То есть вонище тут, наверное, тут... Так это, считай, не подземелье, это как канализация тут, наверное. Вонь такая у них стоит. А это чё? Все. Босса нету вашего. Все, теперь батя здесь гендиректор. Вот, декорированный сейф. Ну давай, сейф, удиви нас. Удиви. Да. Ну, да, уж. Удивил. Удивил так удивил вообще. Тут, наверное, все чисто. Сейфов больше нету. Вот тотем. Нихера, батя вообще шары долбится. Чуть тотем не проебал. В смысле, не пропустил мимо глаз. Так что не будем это пожертвовать. Так, сразу в набожность. Что у нас тут? Сокол у нас. Плюс 24 физурона добавим. Кстати, зря, наверное, сокола я... Ну ладно, хуй с ним. Сокол, сокол. Сокол, птичка гордая. Пока пнешь, не полетит. Ладно, пусть будет сокол. Так, редкие тяжелые штаны. Наручи дерьма. Камни тоже. Так, камень, скорость... Нет, не то. Пищаль. Портупея. Тупая ты портупея. Так, нет, не так. Амулет не то. Череп. Череп. Так, все, приморили мы главного этого. Тут, тут выход есть. О, отлично. Куда? Ну, вход-выход, как говорится. Не понял. Опять подземелье. Все, это вот мы выход в Арковинск. Вот выход. Вот нам нужно. Куда? Выход из... Ну, перед тем, как мы, наверное, выйдем, мы сейчас вернемся в Аркове. У нас там есть кое-что интересное осталось. А именно... Старая Арковия. Вот двойной водопад. Там есть такая локация, как бы нет, не испытание, а локация, которая называется, вот тут вот эта кишочка мы не подкрыли. Называется она Колизей Арковии, который очень нужно посетить нам. Так, чисто для развлечения. Мы же как туристы идем, смотрим достопримечательности. Чё Колизей, как говорится, быть в Арковии, не посмотреть Колизей, это все равно, что не это... Что тут сразу их тут? Тут еще и модификатор получается. Бронированные. Ах ты, они еще сопротивление физическому урону. Бронированные, значит, тут. Ну, посмотрим, насколько они бронированные туда сейчас. Тут, забегая вперед, скажу, тут может быть даже немезида выскочить. Посмотрим, будет она, нет, пока не уверен. Это кто? Бессердечный Морозный. Бессердечный Морозный ты, да. Морозный ты, бессердечный. Это батя тут бессердечный. Морозный. Хрен ты моржовый, а не морозный ты. Надеюсь, это не считается за матершинные слова, а то как-то это... Вроде мы договорились не материться, ну ладно. Морозный, бессердечный. Все. Покойся с миром, говорится. Да, и там, когда в ад попадешь и будешь рассказывать про батю, байки про батю, как он тебя примурил. Приморил. В общем, тут может появиться Немезида, да, на чем мы остановились. Немезида, которая... Вообще Немезида это с древнегреческого... Богиня мщения. Да, мщение, отомщение богини. То есть, если вы себя плохо ведете, а мы себя ведем... Ну, по меркам, конечно, по меркам монстров, всех мутантов, мы себя очень недостойно ведем. Поэтому они тут все на нас нападают. Может прилететь Немезида, как говорится, в наказание. Может быть, мы ее увидим. Ну, надеюсь, она такая будет мощная, там монстр будет мощный. Вообще, Немезида это женщина, красивая женщина с крыльями, там, с мечом, по-моему, в мифологии. Ну, если я не ошибаюсь, как бы, честно говоря, давно я как бы читал все это. Ну, посмотрим, как... Но здесь будет точно не женщина, и не красивая, и не с мечом. Тут будет что-то пострашнее, так сказать. Поэпичнее. Ну, ладно, посмотрим. И тут должны быть сундучки. Что, мы тут зря зашли, поэтому будем искать сундучки. Может... Хрена тут попрятались. Колизей, получается. Это ведь, скорее всего, все это бывшие... Кто они тут?
Сраженцы с арены. Гладиаторы. Ботинки коррозии. Поэтому идем побеждать зло. Прикидываясь добренькими, идем побеждать, как говорится, творить добро, побеждая зло. Хотя сколько уже за нами, за батиным загубленных, говорится, душ. То еще тут зло, тут еще так это можно философски так порассуждать. Да, осадки из костей тут знатные вообще. Силовая волна просто сносит прям это. Еще даже за пределами экрана уже начинает там всех унижать. Черепков. Ходящие черепки. Так, все. Аккуратненько все, что проскрыто у нас было. Все тут. Ладно, вернемся за добычей. Силовая волна вернулась с добычей. Конечно, силовую волну прокачали мы вообще. Мне прям нравится все больше и больше. Одноручка, бастарды. Так, ага. Что-то как-то у них тут колизей какой-то вытянул. Во. Не, это просто нежить. Ну-ка, сейчас. А ты, нихуя заморозил. Чуть-чуть оттянем вражеские тут войска. Кто это там вообще? Так. Что он замораживает? Кто это вообще? Карнат хладнокровый. Амальгальма Колизей. Амальгальма. Ну давай, Амальгальма, подходи. Давай, чуть-чуть. А что, ты испугался? Не, думал, он убегать стал. Да. А он мины кидает свои. Ну что за заморозка? Блять, морозинка ходячая собака. Не знаю, куда побежал? Что ты? Убегать бесполезно от бати. Ты только умрешь, уставшим умрешь. Все равно батя догонит же. И насадит на шампу. Ты куда делся? Вон, ничего, он быстро бегает. Для своего этого. Для своей комплекции. Так, ты мне... Но он не немезида получается, он просто нежить. Может быть он после сета, когда его убьем, он будет это... Жесткий будет. Ну да, сейчас проверим. Да, заморозки тут. Холодильное оборудование. Ему надо кондиционеры продавать. Он так, с таким скиллом, бля. Ни один клиент не уйдет не обелеченным. Чуть было не было, чуть не цепанул своими костями. Все. Нежить, он возродился. Вот сейчас он станет. Вот как бы сейчас бы нам не досталось. Что-то сыкую я уже. Так, что-то надо отойти, передохнуть чуть-чуть. Отдышаться надо, чуть-чуть отдышаться. Кофейка дернуть. Блядь, ты чё? ты кто вообще? Ты чё тут? Тут батиная уже территория. Вы чё зашли на чужую территорию? И чё, он пройдет сквозь мост? Слушай, он мост сейчас сломает. Давай, Чё он ледяхами бьет? Ну получается, это фактически немезида, но она не написана, что немезида. Нежить просто. Да, давай поближе. Тут эти когти, они, по-моему, с первого раза убивают, эти когти, которые летят. Поэтому будем чуть-чуть делать ноги.
Бомбардировка просто... У него спутники, у него что, спутниками управляют? Прям со спутника лупит этими. Цепанула батю, цепанула. Вон, кровище хлещет. С батю. Ты что, испугался? Иди сюда. Что, испугался, что ли? Давай. Чё ты, блядь, засрали весь Колизей, засрали. Кровище всем тут, чем только можно, не засрали. Да, отходим чуть-чуть, отходим, а то что-то сильно мы тут это подставляемся под удар. Цепанула, батю, цепанула. А, все, босс сдох, все. Сдох от кровотечения, видать, мы вот так это его. Ну, это была изнуряющая. На дальнике мы его неплохо так замочили. Ничего он какой-то. Сколько-то в черепов себе в это навставлял. Это у них, видать, они не татуировки делают, а вот так чисто череп нашел, раз вставился прям в тело. Типа, вот это у меня татуировка такая. Нормально, что у бати достойный был противник. Батя аж мышка спотела в двух местах. Сверху, снизу. Так. Редкий щит. Что-то, ну, хоть бы какую-нибудь синявку уже бы начали красиво выкидывать. Хоть бы фиолетовку какую-нибудь. Нет, все, какой-нибудь зассанные латные ботинки сознания. И полные. Ладно, не будем их брать. Так, все, этого мы прикончили. Надеюсь, сейчас будет полегче. Тут засрали, конечно. Весь Колизей засрали им тут. Так, у них и так-то он не прибран особо-то был. Прям морозный. Морозится. Отморозки просто. Еще явные отморозки. Такой, попробуй-ка увернуться от этого. Такой. Это как в Матрице. Увернись-ка от этого. Да, после встречи с Бати продолжительность жизни всех монстров просто стремится к нулю. Или даже к минус бесконечности. Тут, как говорится, и экстрасенсом не надо быть, понять, что Батя предсказывает ихнюю кончину на все 100% сразу. Так, ну что тут уже много, столько барахла, столько уже это. Надо, давай сносимся. Быстро, парни, сносимся. Быстро просто. Самый быстрый менеджер по продажам. Оптовым, причем оптовым. Засрали весь, засрали. Ну какой-то уже действительно, опять надо тележку супермаркета с собой таскать, чтобы все это складывать. Только столько дерьма уже собирали. Вот ты какой хороший. Че красава какая, красава. Колун рвения. Ну ладно, пока не наш, не будем отвлекаться. Пойдем зачищать Колизейку. Все, Колизей. Как говорится, батя опять сменил директора. Гендиректора Колизея. В общем. Теперь Колизей бате принадлежит. Так, теперь я тут мажоритарный акционер. Сейчас еще сменим ЧОП местный тут. Охрана, а то что-то не признает. А, во, сундучок. Искажающий железный... Нет, это не то. Так. Изысканный сундучок. Ну давай, удиви нас, удиви. Вот так. Эпическая обувь. Урон огнем. Ну какой, мать вашу, за ногу огнем? Ну какой огнем? Бате нужно физурон какой-нибудь там. Кишки наружу, там, урон кишками наружу, там. Или кишками по лицу, там, что-нибудь такое. А то что это? Это урон огнем. Ну.
Бати, видите же, в душе... Что-то не понял, как они там наверху. Там сверху подъем. Видите, у бати дремлет искусство хирурга. Так он это... Хирургически так разделывает. Скелетов. Кому соломкой, кого кубиками там порежет. Кого там красиво. Вообще вырезку сделает там. Так, где-то здесь... Да, и вот он, ящичек. Че я сюда бежал? Ну? Одна ручка, так. Так, ну мы тут закрываем, в общем. Закрываем Колизей. Делаем полную деприватизацию. Так сказать. Ваш Колизей был приватизирован вне рамках законодательного поля, поэтому принадлежит государству, которому сейчас он и будет возвращен в лице бати Кошмары Колизея. Сейчас еще и почитаем, что тут было. Поэтому сопротивление... Что-то показалось, нет? Такое, как будто это... Что-то, как будто там хитро что-то было спрятано. Не показалось. Тарч. Шлем. Так. Кошмары Колизея. Давай читанем. Что тут за кошмары? Так, ну тут длиннющая такая записка. Прям тут целый эпический роман. С эпилогом, блять, прологом. И завязка на продолжение. От лица... О, так. От лица некоторого парня, который пришел с друзьями посмотреть на гладиаторские бои. Вот так, скрытые трофеи. Посмотреть на гладиаторские бои. И когда там местный самый крутой гладиатор замочил... Так, стоять. Местный гладиатор. Ох ты, колун. Так, ребята, погодите, пар гладиаторские бои. Колун, надо бать его рассмотреть. Рассмотреть. Кофейка. Кофейка за ваше здоровье. Опять урон огнем, урон горением. Ну, хороший. Так, что-то там не то не взял. Напалма. Да, а я его одеть не могу, да, он... Там он физурон, но он, блин, уже красивые такие колуны пошли, да. Скоро мы их... В общем, так, что там про Колизей? Пишет чувак. Когда местный тут самый главный... Куда он побежал? Ничего себе. Ладно, пусть бежит, бате руки. Вот, он сам бегает. То есть это уже силой мысли просто управляет. Когда главный тут местный Рэмбо на Колизее замочил бандита, который был специально для этого приведен, чтобы пасть, как говорится, жертвой от местного Рэмбо. А бандит не сдох. Даже когда тут начал ему отрубать руки-ноги, а бандит не сдох. Потому что он, ну, мы уже ясно поняли, что он был пораженный фериалами. Толпа была, конечно, вся под впечатлением. Ну и в конце приписочка. Люди, никто не понимал, чем это закончится. А закончилось это всем тем, что пришел батя и всем дал пиздюлей. Что нехрен тут всякую нечисть, всякую нежить плодить в батиных владениях. Так, все, в общем, мы зачистили. Ладно, наверное, в следующем видео тогда уже пойдем по основным заданиям. Сдадим задание Старые Шрамы. Ну и будем двигаться дальше. Давайте, надеюсь, еще мы увидимся.